Приехала пожарка. Пожарная машина приехала. Здравствуйте! Фу. Здравствуйте! Вы разговариваете по телефону, да? Это я вас вызвал. Вы знаете, вот это второй день подряд длится. У меня 2 детей-инвалидов, спать не можем. У нас вся школьная в дыму. Ну это катастрофа просто какая-то. Вот скажите, пожалуйста, это законно? Вот вы как пожарный, как говорится, при исполнении, при должности. Вы можете сказать, вот это вот нормально? Нет, это же не моя территория. Я в каком? Ну а что значит не моя территория? Вы скажите, вот это вот законно, вот это противозаконное действие? Не, ну сейчас, я же приехал на улицу. Ну это вообще, вот чем люди занимаются? Вы тоже ведь, как и я, живете в Весенке? Конечно. Ну вот у вас есть дети? Конечно. Ну вот безобразие на самом деле. Вот вторые сутки вот это продолжается. Если кто-то смотрит это видео, пожалуйста, подскажите, что это за адрес, что это за организация. Кто знает, пожалуйста, подскажите. На чьей территории вот жгут вот не пойми что. То ли какую-то солому, то ли твердые бытовые отходы, непонятно. Подскажите, что это такое? Что за адрес? Надо разбираться с этим делом незаконным через администрацию.